день лагеря. Я буду скучать. Это Диана. Диана, когда? Да ладно. Я не приеду. Денег нет. Все, банкроты все. Вы все банкроты, ты понимаешь? Вот там же костер. Агась. Молодец! Знал, да? Федя, знал для этого случая, чтобы, да? Боря, хай! Где Боря? Я Борю не вижу. Ну, Максим. Хай. Двигайся. Двигайся. Нет. Диана. Нет. Я нагрела. Ты чё? Да, я тоже. Тихо, тихо, тихо.
Ты хватит нас сюда посмело, нам А час я надо. негде сидеть. Ну ладно, вот двигайся туда. Все, тихо все. Я считаю, что Макс... Место есть. О, Дима. Место есть. Вип, место. Так, вы О, нифига себе. вдвоем ушли вот сюда вот. У вас Реально видно. глаза красные. Дыма нет. У вас там вип-место. Красный. У них были вип-места. Только сейчас тебя. Вдыхаем испарение. Туда-сюда. Тихо. Максим, когда в кругу, все молчат. Все, 8 давайте начнем. Давайте начнем. Пестра долго не хватит. Кто Дров хочет мало. начать первым? Ну давайте, ладно, я начну. Надо приподнять. Ну, я даже не знаю, что будет вообще. Вот идет Антон, улыбается нам. Привет, Антон. Всем спасибо. Привет, Антон. Вообще, я думала, Когда говорит один человек, все остальные молчат. Тихо. мне первый раз такие маленькие дети попались. Обычно у меня все постарше, немного проще все было. Вот. Кто-то может начинать, кто-то хочет сказать. Давай, Артем, из тебя. Че же меня одна? Ну кто хочет начать? Я. Тише. Смена прошла хорошо, только не нравится, что Максим всех бьет, обзывает. Какой Максим? Вот этот. У нас один Максим. Не Зайцев. Тише. Опять начинается у вас. Никита не слушается, и Данил тоже. Антигерой смены у меня Максим, а герой смены Егор. Ребят, давай немного хорошего. Смена у меня Да. понравилась. Я хочу извиниться, потому что я в конце смены не слушал свободного дядю. Тут еще много брать. Ну, дальше. Герой смены я. Да нет, дальше. Мне смена понравилась. Здравствуйте. Здравствуйте. Смотрят. Герой смены. Все мальчики. Кроме Максима. Антигерой смены. Максим. Девочки. Че? Софья начинает. Софья начинает. У меня смена прошла нормально. Мне все нравится. Понравилось. Понравилось. Ну, герой смены. Герой смены у меня Алиса и Диана. Обе Дианы. Короче, все девочки. Так легче. Говори. Мне смена понравилась. Я нашла себе много новых друзей. Ты хоть приняли свои. Кроме Ну, Дианы, я не понимаю. вот этой, и Вы Егора. еще спать пойдете. Герой смены у меня все девочки, а антигероя нету. Мне все смены понравилось. Было неожиданностью то, что меня перевели, но я это не жалею. Я нашла новых друзей, подруг. Вот. Герои смены все девочки, ну и пару мальчишек, кто играл, в спорте участвовал. Антигерой смены Максим. У меня вся смена прошла хорошо, если не считая того, что я болела. Я тоже. Герои смены все девочки.
Для меня смена прошла, ну, мне понравилась она. Понравилось мероприятие. Для меня антигерой, наверное, и Рома. Для меня смена прошла очень хорошо. Это был мой первый раз в лагере. Мне очень понравилось герой смены девочки, но я очень благодарна Тане, потому что мне кажется, что без первой подружки, которая у меня уже до этого была в лагере, я бы просто не смогла здесь начать жизнь, хотя, возможно, смогла бы, но Таня была моей одноклассницей подружкой, которая помогла мне, хотя возникали небольшие конфликты, вот. Ну, лагерь мне очень нравится, после Валерия вообще, я не знаю, как продержалась с нами, мы были такие непоседы, особенно в начале смены. Я хочу сказать ей спасибо. И мальчикам. Ну, более Максиму только. Дальше, Рома. Без смены мне прошло хорошо. Герои смены все мальчики. Антигерои Максим. У меня смена прошла хорошо, понравились все мальчики в классе. Волосы же группа. Тихо. Все как симакуры. И праздники, и всякие конкурсы, герои смены, все мальчики, кроме Максима и Мне понравилось смена. не антигерой. Я очень рада, что я переехала от Ульяна в другую комнату, где они со мной. Для меня герой дня в моей комнате, антигерой. В какой комнате, старой или новой? Смена. Ну тогда Понравилось 6. Понравилось все мероприятия, мастер-классы, дискотеки. Герой дня у меня все девочки, Смена. День? Смена. Так они на том мальчик где же не знаю. понравились мастер-классы. Я много вела моих друзей, и мне даже быстро мне хочется рассказать Девочки. с друзьями. Сел. Смена у меня прошла отлично. Герои дня все в отряде, включая Софью Валерьевну, Артура, Бориса и Максима. Антигероев вообще нет. Вся смена прошла хорошо. Хотя нет, есть один. Никита Лобоцев. Антигерой смены? Да. Смена прошла хорошо. Герои смены все, кроме Максима, Боря, Мила и все. Смены. Артур, Боря, Максим, не София. Смена прошла. Хорошо. Всем понравилось. Мастер-классы, все игры. Антигерой дня Максим. Начинается. Тимофей, Илья. Короче, все мальчики. Все мальчики. А? У тебя на костре вручат грамоту. Светлана Валентиновна. Можно хлеб жарить, я тоже не. Вот та лавочка жарит. А наша? Тут девочки. Да,
Можно я? Федя, переместись вот туда. Я тоже хочу. Вот туда. Туда. Посмотри, видишь, сколько? Да это тепло. Слив, что там перечка. Герой смены вообще. Здесь отряд, все ребята, весь лагерь. Можно я скажу? Пока это. Вот, я что хотела сказать. Ну, я на самом деле такая злая, как вам кажется. Не знаю вообще Я рада, что я была с вами. У меня первый отряд, второй, самый маленький, обычно у меня были дети старшего. Вот. Третий? И, ну, прям прикольно, что перед теми, на кого я там кричала, ругалась, ну, не, конечно, не перед теми, там, кто-то попадался просто под руку, под горячую. Вот, у меня вот первый раз такой отряд, наверное, вот, где у меня все абсолютно все девочки, я вас так всех люблю, и мальчики, вы тоже все хорошие, за исключением там есть пару, которые позволяют желать лучшего поведения. Я думаю, все поняли, про кого я говорю. Вот, и всё. Положи рядышком. Я хочу сказать всем вам спасибо за смену, всем, кто помогал. Я вас всех очень люблю. Вот. Я вам приготовила маленькие подарочки. Вот. Так, сейчас такая мелочь, безделушка. Вот, я надеюсь, вы сохраните, повесите куда-нибудь себе на полочку или так далее. Валерина, у меня все еще сердечко. Что это? Валерина. Софа.